Друзья, видео про сок подошло к концу. Вот снимаем теперь видео о том, как мы сейчас будем отдыхать. Пойдем сейчас найдем местечко, пожгем костерчик. Ну и так вот, виды. Вот шли тут, короче, мимо и увидели вот такую вот вещь. Это просто нечто. Сколько их здесь? Здесь их... Да, их тут кишит просто тьма. Офигеть, они просто в галоши лезут, да в шлепки. Вообще прям воняет, чувствуется. Мы их не топчем, ничего. Просто что вообще нечто. Вот. Давайте посмотрим. Вот. Такая вот красота. Короче, вообще, витки у нас в лесу имеются. Сейчас вот палку. Вот даже могу микрофон поднести. Как они тут шумят. Слышно прям. Очень прям как они ползают. Не шуми, не шуми, не шуми. Вот, короче, они шумят, но надо уходить, потому что они уже на ноги лезут. Все, короче, мы пошли, потому что тут невыносимо. Они прям уже в галоши лезут. Ну, звук, я надеюсь, передался. Звук, я надеюсь, передался, потому что микрофон я прям подносил, там прям шум идет реально конкретный прям. Это мой питомец. Вот. Идем вот так вот в лес. Тут, кстати, вот дорога какая-то. Кстати, по этой дороге я, наверное, нынче на тракторе поеду на своем, который вы видели в предыдущих видео. С телегой, наверное, поеду. Хотя посмотрим. Так-то тут гора тоже. Там вот видно как. Ну, на камера не передает. Вот так вот видно. А камера не передает. Косогорчик здесь большой, как бы. Здесь-то вот небольшой. Как бы. А? Летом будем снимать. Наверное, там мы с одним вот с Саньком начинали землянку делать. Наверное, вот еще Женьку возьмем в компанию. Да не, наверное, а Женьку-то возьмем. Просто продолжим. Вот, кстати, здесь я давным-давно делал, лет 5 назад, вот здесь вот на 3 деревьях, делал кровать, с веревок плел. Было клево. Я, короче, сплел на ней, спал здесь. Вообще тема была. И вот береза упавшая. Ну вот упавшая береза, кстати, я ее заберу на дрова. Ну и вообще вот валежник, вон лежат. Как бы такой валежник, что можно брать. А? Но есть у нас еще тут одно место, но оно далековато отсюда. В следующий раз снимем. У нас там, короче, мы ее назвали качалка, потому что там у нас и кровать из веревок, и кресло на деревьях, и турничок был. И как бы такой, ну как зал качальный. Мы еще там шалаш делали. Ну шалаш долго не прожил там. Местные его быстро сломали. Вот такая вот прогулка по лесу получается. Конечно, все, что мы прямо сейчас все снимаем, выкладывать не будем, потому что есть такие моменты тупые. А так как бы такое, что путня снимем-то, выложим все. Как бы мы, я еще раз повторюсь, мы снимать не особо умеем. Так что снимать не особо умеем, так поэтому не пинайте нас. Мы только начинаем снимать. Как бы вон там гнездышко видно. Ворон. Ну как бы вот такие вот у нас уже леса, уже подтаяло все. Ну там вверху видно снег еще. Ну а так как бы все отлично. Не знаю. Мне лично нравятся леса, особенно летом. Летом здесь вообще хрен пройдешь. Тут вообще травы. Мы тут как-то, когда я еще лет 14 мне было, играли толпой с пацанами в войнуху в этом лесу. Вот была вообще тема. Вообще четко было. Здесь в травке заляжешь, где-то в кустах, на кусты залезешь. Прикольно было. Нынче мы, наверное, будем снимать. Сейчас пацан у нас еще камеру купит. Вот, Женька. Наберем толпу. Купим себе, ну, типа пейнтбола устроим, только пластмассовыми пульками. Ну, знаете, да, пистолеты, вот эти автоматы. Снимем видосик тоже. Вот это будет вообще перестрелка. Так, человек 8 наберем. Но вот смотрите, перо чье-то. Такое вот перышко. Но это, скорее всего, утиное. Или гусиное. Скорее всего, гусиное. Мы не разбираемся. Ну вот я где-то видел такое. По-моему, от гусей такое отпадает. Да. У гусей чисто белое. И вот
Будем играть в войнушку. Ну, такую прям нормальную. Человек так 8-10 наберем. Каждого пистолет, там автомат, кто что захочет. И все. Там оденем на глаза чечи. Ну, чтобы в глаз-то не попасть. И все как бы. Поиграем, поснимаем. Ладно. Сейчас пока отключимся. Вот второе перо нашли. Сейчас пока отключимся. Как найдем место, поснимаем. Ой, еще один. Получается. Вот, друзья, все-таки дошли мы на место. Ну, место нашли такое, ничего такое хорошенькое. Вот я уже загораю. Костер вот начинаем разжигать. Как бы меры безопасности приняли. Все. Ничего не загорится. Тем более там вот в лесу недалеко есть снег. Когда уходить будем, затушим обязательно. Потому что... у нас есть. Да, у нас, кстати, вода еще есть. Кстати, сейчас будем чаек пить. Но это покажем в процессе, как уже, когда костерчик разгорится, так нормально. Сок поставили, уже было об этом видео. Ну, 4,5 литра у нас воды с собой. Как бы всю мы не выпьем. Она продезинфицирована, тем более там таблеточки с сухпайка с армейского. Я туда ее продезинфицировал. Ну вот, летом будем сухпайки покупать, делать обзор на сухпайки. Есть у меня еще там один вид сухпайка. Ну, не сейчас, не у меня пока. Подожди, Женька, пока не клади. Сейчас разгорится. Есть, короче, вид еще один сухпайка у меня. Пока я о нем не буду говорить. Потом обзорчик сниму, расскажу, чей это сухпай, какой. Короче, пока нет у меня его, я не буду о нем говорить. Подожди, Женька, не подкидывай. Ну ладно, увидите продолжение, как мы будем уже чай греть. Будем как чай греть не в следующем ролике, а буквально через секунду. Вот, друзья, вот так вот у нас все выглядит. Вот костер. Там вот лежит кастрюлька. Точнее, стоит, не лежит. В ней он уже начинает бурлить вода. Сейчас покажу. Просто вот так вот. Блин, точно. Вот так вот начинает бурлить вода. Блин, сейчас, ребят, покажу. Просто на зарядке камеры. Вот, друзья, вот так вот все у нас выглядит. Вот так. Дым только сильно идет. Но мы как бы далеко от деревни. Никто не прибежит. Вот вода уже начинает бурлить. Уже скоро будем чаек пить. Да, уже начинает. А сейчас еще чуть-чуть и все. Вот у нас он дрова добывает ножом. Ну как бы вот так вот. Вокруг вот. Такое местечко выбрали. Ничего, такое красивое. Ну в общем, пока сидим. Потом что-нибудь интересное расскажем. Вот, друзья, такой вот у нас привальчик. Так вот чаек у нас греется. Как бы нормально. Времени уже что у нас получается? К вечеру уже скоро время будет. Так что я предлагаю сейчас... Вот, друзья, отдых подошел к концу. Вот так мы затушили костер. То, что парит, это не страшно. Как бы парит, это ладно, фигня. Самое главное, не дымит. Угольков нету, да. Мы сейчас еще снега подкидаем. Но подкидаем, все. Мы пожары не уважаем. Это пожары, это херня. Ты там что? Ну вот. Так что сейчас пойдем посмотрим, что там у нас с соком. Ну, а вам покажем уже результат, когда будет часа 4-5 вечера уже. В общем, смотрите нас, подписывайтесь обязательно. Ставьте лайки, пишите комментарии, что мы делаем неправильно, там что правильно. В общем, как-то так. Мы будем вас слушать. Ну. Всем пока.